Всем привет, ребята! Сегодня мы вам покажем рецепт прозрачного слайма по просьбе нашей подписчицы. Для начала мы продезинфицируем стол и руки. В этом рецепте мы используем клей от фирмы Deli. Клей очень густой, поэтому добавляем немного воды и потихоньку перемешиваем. И загущаем наш слайм. Мы добавляем еще немного соды, так как наш слайм плохо загущался. А на этом все. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Не забывайте нажимать на колокольчик.